Короче, сейчас будем красить этот кирпич поролоновым валиком. Для чего это нужно, сейчас я вам покажу. Ну, его максимально, чтобы много краски на нем не было. Подойди ближе, покажи. Сейчас мы начинаем. Сначала мы легонько проходим, потом нам нужно показать клиенту. Хочет он больше этого, этой краски, или хочет, чтобы было просто так. У меня так неплохо. Ну, сейчас видим, что он захочет. Дальше. Вот это мы делали имитации. Кто смотрел предыдущее видео, тут видел. Вот. Это уже, да, разница. Берем ее по чуть-чуть. Потому что если ее взять много, она заполнит эти все швы, но будет некрасиво. Сейчас второй раз. Пойдем аккуратно. Так, далее закончим. Я покажу. Вот мы покрасили его полностью. Такой красивый каминчик вышел.